Всем привет, друзья, с вами Влад, и сегодня я продолжаю снимать такую игру под названием Angry Birds Epic RPG. Да, я тут немножко прошел. Давайте играть. Так. Бой. Загрузка. Это загрузка всегда. Но что-то не раннинг тут, раннинг тут. Так. Так, друзья, реклама. Реклама испортила видео. Как прикольно это все выглядит, особенно вот этот орущий. Опять долгая загрузка. Ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Почему такая долгая загрузка? Почему? А, вот сейчас мы пойдем к этому зданию, я не знаю, домику. Что?
Блин, ничего себе. Блин, ничего себе свинская мощь. О, награда там, большая награда там. Ну, попробуем сразиться. Ну, попробуем с ними сразиться. В принципе, мы ничего в этой игре не теряем. То есть, не надо терять, а больше. Ага. Как